Чем могу вам услужить? Чем я могу вам помочь, Майнхейр?
Приготовиться! Thank you.
разошел. Но! Тут чужак! Взять его! Уходи! Тебе конец! Еще наемник. Быстро. Чокнутый. Ну вернись, болван глухой. Выпил, значит. На этом и мысли.
этого дьявола. Боже, он умом тронулся. Восьмой месяц. На фронтире в Кентукки уже Тритюка шкур вопить и нарезал. И тут они на нас налетели. С десяток охотников Шони окружили нас с луками и мушкетами. Мой напарник застыл, как пень. У меня душа в пятке, но я таки вспомнил те полтора слова, что знал на Шони. Вождь их говорил быстро, но я понял, что мы уже около месяца болтаемся по их земле. Нам в глаза пялились их мушкеты, а в спину ухмылялись наконечники стрел. Я кое-как говорю, вся наша добыча, мои три тюка и два моего друга, в обмен на то, что мы уйдем из дебри Шони на своих двоих. Вождь кивнул своим парням, они похватали добычу и ушли в лес. А он еще стоял и таращился. Глазище черный, будто прожечь нас хотел. А потом и он исчез. Мы собрались и двинулись назад на восток. Месяцы охоты впустую, но хоть живы. Шони я больше не видел, хотя знал, что они за нами следят. До самой Северной Каролины мы чуяли их взгляды. Спасибо. И засолка сохранила ее так на... Потрясающе. Нужно будет самой попробовать. Поделитесь этим чудным рецептом. Не сомневайтесь, такое предложение... Вообще не налетай, я... Ой,
Ходит на двух ногах, как человек, но все тело в густой шерсти. Неторопливый, сутулый, сам своими глазами видел. Умный гад. Держится или вдалеке, или так, чтобы между нами была преграда, будто знает, куда я иду. Где пройдет, там что-нибудь пропадает. Мелочь всякая. У одного парня увел трофей оленьи рога. Капканы тоже раскрывает их прямо голыми лапами. Вот бы кто-нибудь добыл его голову, чтобы все видели. День добрый. Это вас я видел у холма. Приветствую. Оленинки желаете? Курицу? Есть славное вино, хотите? Бордо? Нет, спасибо. Кто вы и что это за место? Просто человек, а это мой дом. Снаружи не скажешь, но так и задумано. Я немного нелюдим. Местные считают вас демоном. Да неужели демоном? Верно. Моя дурная привычка их раздражает. Я беру чужое. Скверно, конечно, но не могу с собой сладить.
Люблю быть один. Если я вам заплачу, сохраните мою тайну. Буду весьма обязан.